Достижения отрасли культуры за прошлый год, озвученные главой Коми в докладе, это положительный результат работы правительства, отмечают эксперты, комментируя ежегодный доклад Владимира Уйба. Удалось подготовиться к столетию региона не только в плане масштабной культурной программы. Продолжается ремонт и реставрация Национальной библиотеки Коми. За 2020 год построено 5 социокультурных центров, открыто 15 модельных библиотек, виртуальные концертные залы в Емве и Микуне, обновлена материально-техническая база 43 муниципальных учреждений культуры. Хотелось бы, чтобы обратили внимание также Минкульт, администрация, что надо эти центральные точки оснащать современной аппаратурой. Сейчас у нас есть светодиодный экран, которым мы пользуемся, очень прекрасно. Но, говорю, хотелось бы, чтобы и световое оборудование вот также поставлялось, звуковое оборудование. Общественники отмечают и беспрецедентное по объемам финансирование сферы социальной защиты. Бюджет отрасли увеличился по сравнению с 2019 годом на 36%. Утверждена республиканская программа по повышению доходов населения, действует механизм социальных контрактов. Это целевая помощь в трудоустройстве, открытии собственного дела или в преодолении трудной жизненной ситуации. Сейчас в Коми завершено действие 3200 соцконтрактов, 2/3 участников увеличили свои доходы. Я услышала направленность на развитие. Это очень радует. Прозвучало о том, что в течение ближайших 5 лет будет создано до 10 тысяч новых рабочих мест. Следует отметить, что в настоящее время до сих пор сохраняется дисбаланс в спросе и предложении рабочей силы. На рынке труда, по крайней мере в нашем городе, до сих пор существует как потребность в высококвалифицированных рабочих кадрах, так и недостаток качественных рабочих мест. 252 тысячи человек, или каждый третий житель республики, получили различные виды социальных выплат. Выделено дополнительное финансирование из республиканского бюджета на ремонт жилья для 642 ветеранов Великой Отечественной войны. Более 8 сотен пенсионеров разных категорий прошли курс оздоровления на базе санатория «Колос». В этом году работа будет продолжена.